винная вечеринка, организована ассоциацией. Мы очень довольны, что такого рода мероприятия проводятся в городе, потому что мы и эта организация хотят поднять культуру вина у нас в стране, потому что каждый пьет вино, но не каждый понимает, какое вино это его вино. Поэтому такого рода мероприятие может раскрыть человеку его истинный вкус и его истинные потребности от вина. Хотим сказать спасибо организации, что они такого рода мероприятия проводят. Мы, в свою очередь, будем в перспективе делать больше таких проектов для того, чтобы наши вельчане по-настоящему попробовали хорошие вина и определили свой лучший вкус. Сюда пришел в первую очередь отдохнуть от очень загруженной недели. Во вторую очередь попробовать новые вина, посмотреть, что есть, потому что не успеваешь за всеми продажи. И отдохнуть, пообщаться с новыми представителями разных предприятий, ну, вообще пообщаться с хорошими людьми, потому что у нас в Бельцах не сильно, сейчас в последнее время вообще вырос как бы потребление вина, но само потребление очень много зависит от культуры потребления. Вот Wine Friendly, я, если честно, являюсь одним из инициаторов этого проекта в городе Бельце. Он впервые проводится у нас? Да, он, ну как впервые, скажем так, был Wine Friendly изначально. Нас попросили, меня лично попросили помочь выбрать ресторан, выбрать заведение, где можно проводить такие мероприятия. Они были тут, научили самих официантов, администраторов, директоров, как правильно ассоциировать, как правильно подавать вина. И сейчас как бы это первая ласточка. Următором вин, începem totuși, prima a fost spumant, acesta este un vin alb, este o fetească regală de la Chateau Vartelli. Deci este un vin de pe podgoriile regiunii vitivinicole Codru. Da? Este un vin din anul 2016. Este un vin tânăr. Deci această metodă de dopuire este metoda Screw Caps, deci este cu capsul de aluminiu. Pentru vinurile albe, deci ele, vinurile roșii, ele prin dopul de plută mai pot un pic să aerisească, deci mai este posibil un pic să pătrundă aerul. Și pentru vinurile albe, deoarece ele nu trebuie să se oxideze, este foarte important, se folosesc capsule de aluminiu. Și deci, nu știu dacă o să reușesc, eu totuși sunt domnișoară și nu prea am Este un pic mai greu. Da. Deci așa. O aromă foarte plăcută. Deci soiul fetească regală, după cum știți, este un soi autohton. Este un soi foarte aromat totodată. Și este foarte important să servim la temperatura recomandată, 10 grade aproximativ. Вам нужно читать еще и переводить путь на русском языке. Deci aveți în față aceste Deci o inițiere în degustarea vinului. Deci putem să ne orientăm aici. Înclinăm paharul la 45 de grade sub un fonal și analizăm culoarea vinului. Culoarea vinului ne vorbește despre vârsta vinului. Deci cu cât vinul este mai, să spun, dacă are nuanțe mai aurii, mai spre galben, putem să ne dăm seama că este un vin mai matur. Cât este culoarea mai proaspăt, așa mai fresh, mai verde, pai, deci este un vin mai tânăr. După cum vedem, acesta este un vin tânăr, chiar și după culoare ne dăm seama. Da, este o culoare caracteristică și clar, este un vin limpede. În momentul actual nu avem probleme cu limpeditatea vinului, deci niciodată nu a fost întâlnit. Toate vinurile sunt absolut limpezi și o culoare foarte frumoasă, deci spune. Eu думаю, că это не последнее. Вы продвижение культуры потребления вина.
Вино – это наш продукт. В последнее время у нас очень много хороших вин, очень много достойных производителей хороших вин. И досадно, когда в Кишиневе эти вайн-френдли проходят почти каждый день, каждую неделю в разных ресторанах. И люди там потребляют, ну, пьют хорошее вино. Următорий этап на дегустарea vinului, după ce am apreciat vizual culoarea, intensitatea vinului, trecem la olfactiv, deci primul nas se numește următoarea etapă. Deci ducem paharul la nas fără să rotim paharul. Simțim aromele vinului. Sunt de asemenea niște arome de flori de câmp. Aș spune poate ceva... Ceva parcă este un pic de măr, dar mai mult spre flori, totuși, da? Putem să rotim un pic, nu prea este caracteristic la vinurile albe, dar totuși putem să rotim un pic pentru că este un vin aromat și simțim mai intens aromele. Da, următoarea etapă trecem la degustare propriu-zisă, la gustul vinului, da? Apreciem gustul vinului. Tot așa luăm un pic de vin în cantitate bucală, îl purtăm în toată cantitatea bucală, da? Și simțim anume aciditate, simțim dacă este prea acid sau dacă este echilibrat. Luăm așa un pic de vin și încercăm cu aer. Нация, care потребляет вино, это здоровая нация. Это ученые, скажем так, с хорошим уровнем культуры нации. И я буду стараться в мере возможности участвовать во всех этих мероприятиях. Может быть, где-то и подстрекать наших сомелье, которые тут будут проводить, потому что у меня много опыта, я был в разных странах, был в много вин, видел разных презентаций, сам делаю не презентации. Теперь контакт партия ликида, значит, сухур в контакт с кожа, потому что аноме кулоаре винулой, значит, провине дин кожа бубицей. Сунт субстанции, которые сунеск антоцян, аноме ачешта распунде кулоаре винулой рошо. Deci, spuneam must pentru că în timp ce vinul este menținut în această cuvă, deci are loc scurgerea liberă, este o durată mai mare și fermentația alcoolică deja este activă. Deci are loc deja fermentația, are loc scurgerea mustului. Da? În cazul presării avem suc, în cazul și apoi se pune fermentat. În cazul sângerării avem must. Розе, нужно просто очень быстро этот сок или мусс, да, вытащить с дрожжей, да, как это называется по-русски, лепитбошкина, да. Поэтому, а в основном, вот это нам всем понравилось. Все цвета, все вкусы идут от кожуры виноградника. Только один сорт винограда, который имеет красную... Мякой. Ну, нас молдали. Заешь. И поэтому она называется как бы мерло по-белому, да? Производство идет из красной вины, но Бланк-де-Нуар. Делали в Румынии тоже интересные презентации. И делали, скажем так, в Кишиневе хорошие презентации. У нас на заводе я старался, как бы так, стараюсь вообще делегации или разные группы, которые хотят постигнуть именно наш продукт, стараюсь вести сам, и особенно делегации с зарубежья, да, по...